Вселенский закон единства – это концепция, утверждающая, что все сущее во Вселенной связано между собой и является частью единого целого. Согласно этому закону, все проявления бытия, энергии, материи и сознания неразрывно связаны и взаимодействуют между собой, создавая целостную систему. Вселенский закон единства подчеркивает идею, что каждое отдельное проявление является отражением общего единства, и изменения в одной части системы влекут за собой изменения во всей целостности. Этот закон лежит в основе многих духовных, философских и научных учений о взаимосвязи и гармонии мира, напоминая о необходимости видеть себя частью единого духовного и материального пространства. В каких учениях упоминается Вселенский закон единства? Понятие «Вселенский закон единства» встречается в различных духовных, философских и эзотерических учениях. Первое. Метафизические и эзотерические учения. Теософия. В работах Елены Блаватской и других теософов подчеркивается идея о единстве всего сущего и гармонии Вселенной. Агни-йога и другие оккультные учения. Концепция единства проявляется через идеи о взаимодействии всей духовной и материальной реальности. Второе. Духовные учения и религии. Индуизм. Идеи о свете и единстве Брахмана, например, в Ведах и Упанишадах, где говорится о неделимости всего сущего. Буддизм. Концепции взаимозависящего происхождения, указывающие на единство всех явлений. Иудаизм и ислам. Вера в одного Бога, в понимание всей Вселенной, как связанного и происходящего из одного источника. Христианство. В учениях о всеединстве Бога и творения, особенно в мистической традиции. Третье. Философия и учения новой эпохи. В книгах и лекциях по New Age и духовному развитию часто говорится о законе единства, как о фундаментальном принципе Вселенной. Например, в учениях таких авторов, как Эллиот Джексон, Генри Дейли и других, обсуждается идея о том, что все связано и является частью единой системы. Четвертое. Научные и космологические концепции. В рамках популярной научной фантастики и теории о единой теории всего упоминается идея о внутренней связи всех частей Вселенной. Вселенский закон единства в учении герметиков. В учении герметиков концепция Вселенского закона единства занимает центральное место и проявляется в нескольких ключевых идеях и принципах. Герметизм, основанный на таинственных знаниях Древнего Египта и Греции, подчеркивает тесную связь всего существующего и возможность познания этой связи через внутреннее развитие и эзотерические практики. Вот основные аспекты, отражающие закон единства в герметическом учении. Первое. Мир как единое целое, пантеизм. Герметизм учит, что все существующее – это проявление единого первозданного источника, который пронизывает и объединяет все проявления мира. Все в космосе – это части одного целого, и разделения лишь кажутся внешнему взгляду. Второе. Иррациональность и взаимосвязь всех аспектов реальности.
Образы и символы герметических текстов показывают, что мысли, энергия, материя взаимосвязаны и проявляются через соответствие мира внутри и мира снаружи. Они учат тому, что изменения в одной части системы отражаются на всей целостности. Третье. Тезис как вверху, так и внизу. Этот знаменитый герметический принцип подчеркивает, что макрокосм и микрокосм связаны и отражают друг друга. Понимание этого позволяет постичь единство всей Вселенной через внутреннее улучшение и знания. Четвертое. Развитие через преобразование. Герметизм учит, что человек, раскрывая свою внутреннюю природу и соединяясь с единством, может преодолеть иллюзии разделения и достичь гармонии со Вселенной. Единство достигается путем духовного самосовершенствования. Пятое. Магическая и алхимическая символика. Многие герметические практики и символы отражают идею единства. Например, превращение свинца в золото символизирует соединение противоположностей и достижение внутренней гармонии, объединяющей разрозненные элементы. Таким образом, в герметическом учении вселенский закон единства выражается как понимание того, что все в мире связано изначальной взаимозависимостью, и что через познание себя и внутреннее развитие человек может постичь это единство и жить в согласии с космическим порядком. Вселенский закон единства в теософии. Вселенский закон единства является одним из ключевых понятий в учениях теософии и эзотерики. Он отражает идею, что все проявления и уровни существования связаны и являются частью единого целого. Ниже приведены основные аспекты этого закона в контексте данных учений. Первое. Все есть одно. В теософии и эзотерике подчеркивается, что все во Вселенной связано и происходит из единого источника. Эта концепция выражается в идее, что каждая частица, каждое явление и каждый человек являются отражением одной глубокой сути. Второе. Единство через многообразие. Хотя существует множество форм и проявлений, они все являются выражением единства и защищают идею о внутренней связи между всеми аспектами бытия. Третье. Взаимосвязь и взаимодействие. Все в мире находится в постоянном взаимодействии, и изменения в одной части влияют на всю систему. Эта концепция подчеркивает важность гармонии и осознанности в отношении к окружающему миру. Четвертое. Высшее сознание и универсальная мудрость. В учениях теософии выделяется идея о наличии высшего разума или духовного источника, который пронизывает все уровни существования и объединяет их в единую целостность. Пятое. Практическое применение. Понимание закона единства помогает развивать сочувствие, терпение и осознанность, так как человек осознает свою связь с другими существами и Вселенной в целом. Таким образом, закон единства в теософии и эзотерике служит основой для развития духовной осознанности и понимания глубоких связей между всеми формами жизни и проявлениями
бытия. Как вселенский закон единства отражается в современной науке, в частности, в квантовой физике? Вселенский закон единства – это концепция, предполагающая, что все существующее в мире взаимосвязано и является проявлением единой целостной реальности. В контексте квантовой физики этот принцип находит свое отражение через несколько ключевых аспектов. Первое – квантовая связанность. Этот феномен демонстрирует, что частицы, даже находящиеся на большом расстоянии друг от друга, могут находиться в взаимосвязанном состоянии. Измерение свойства одной из таких частиц мгновенно влияет на состояние другой, что указывает на глубокую внутреннюю связь всех элементов системы и в более широком смысле всей Вселенной. Второе. Дуализм волн и частиц. Квантовая механика показывает, что субатомные объекты не являются частицами или волнами в классическом понимании, а являются проявлениями единой квантовой системы, зависящей от наблюдателя и контекста. Это подчеркивает идею о целостности и единстве внутри квантового космоса. Третье. Коллапс волновой функции и сознания. Некоторые интерпретации квантовой механики предполагают связь между актом измерения и изменением состояния системы, что можно интерпретировать как отражение идеи, что все во Вселенной связано и зависит от наблюдателя, отражая концепцию единства и взаимозависимости. Четвертое. Квантовая теория поля и единая природа сил. В рамках теории поля описывается, что все фундаментальные взаимодействия – электромагнитные, слабые и сильные, ядерные – являются проявлениями единой фундаментальной силы. Этот подход также подчеркивает идею о вселенском единстве и целостности. Таким образом, квантовая физика способствует пониманию и формализации идеи о единстве всего сущего, показывая, что в микроуровне природа более связана и взаимозависима, чем кажется на макроскопическом уровне. Это, в свою очередь, вдохновляет философские размышления о единстве и гармонии всей Вселенной. Как же вселенский закон единства может помочь человеку в его жизни? Закон единства или универсальный принцип предполагает, что все в мире связано и является частью одной целостной системы. Он напоминает нам о том, что наши мысли, чувства и действия влияют не только на нас самих, но и на окружающий мир. Вот как этот закон может помочь человеку в повседневной жизни. Повышение ответственности. Осознавая взаимосвязь всего, человек осознает ответственность за свои поступки и мысли, что способствует более осознанному и доброжелательному поведению. Улучшение межличностных отношений. Понимание, что все связано и помогает проявлять больше сочувствия и терпения к другим, ведь их действия затрагивают и нас. Повышение гармонии внутри себя. Осознание единства помогает человеку находить баланс, избегать конфликтов и чувствовать внутренний покой. Поддержка в трудные времена. Понимание, что трудности – это часть единой системы, помогает легче воспринимать испытания и искать выход, зная, что все связано и может измениться. Сознательное мышление и намерение. Закон единства
побуждает фокусироваться на позитивных мыслях и устремлениях, поскольку каждая мысль влияет на реальность. Применяя принцип единства в повседневной жизни, человек может стать более гармоничным, ответственным и сострадательным, что способствует улучшению его жизни и окружающего мира в целом. Как же понимание вселенского закона единства может помочь человеку достигать его целей? Действительно, это возможно. Понимание вселенского закона единства может существенно помочь человеку в достижении его целей, поскольку оно основывается на идее, что все во Вселенной взаимосвязано и все, что происходит, влияет на общую целостность. Вот как это понимание может быть полезным. Сознательное мышление и намерение. Осознавая, что ваши мысли и чувства и действия взаимосвязаны с окружающим миром, вы можете лучше управлять своим внутренним состоянием и сосредоточиться на положительных целях и намерениях, что увеличивает шансы их реализации. Энергетическая гармония. Понимание единства помогает увидеть, что любые ваши действия создают энергию, которая возвращается к вам. Поэтому важно действовать в гармонии с собой и окружающим миром, чтобы привлекать позитивные результаты. Ответственность за свои выборы. Осознавая, что все связано, человек понимает свою роль в общем процессе. Это стимулирует его к осознанному выбору и активному участию в создании желаемых изменений. Сила визуализации и намерения. Представляя свою цель как часть единого целого, человек может использовать более мощные и гармоничные методы прогресса, например, визуализацию, аффирмации и медитацию, укрепляя свою связь с достижением цели. Уверенность и спокойствие. Понимание единства помогает избавиться от чувства изоляции и страха перед неизвестностью, укрепляя внутреннюю уверенность и мотивацию к действиям благодаря вере в гармонию и поддержку Вселенной. Прощение и благодарность. Эти качества, являющиеся частью понимания единства, помогают отпустить негативные чувства и привлечь положительную энергию, что способствует продвижению к цели. В целом, осознанное восприятие закона единства способствует развитию внутренней гармонии, уверенности и правильных действий, что значительно увеличивает шансы на успех и достижение любой цели. Такой взгляд помогает жить в согласии с собой и окружающим миром, укрепляя внутреннюю гармонию и способствует более осознанному и наполненному смыслом существованию.